Chcę drętwieją i tam gdzie wargi kaleczyć wiatr Spinasz się po wysokich kamieniach nigdy nigdy Nie znajdziesz tam nas nigdy Nie tam nas, nigdy Nie znajdziesz tam nas nigdy nigdy Nie znajdziesz nas Co dokładnie nazywasz nadzieją i co znaczy? поставила тарифы на проезд такие, которые мы, студенты, рабочие простые, вот которые не в польтах ходят ездят на Мазерате, а блин, ездят на общественном транспорте. И мы не можем платить такие бабки за это, поймите. И вот поэтому мы требуем, чтобы повернули, это мы уже Кличко будем требовать, КМДА, но просто объясняю, почему мы здесь, чтобы вернули тарифы, которые действовали до 7 февраля. И вот когда вот это требование уже к он откроет бухгалтерию, чтобы мы вот такие простые люди могли посмотреть, какие у вас транзакции проходят по предприятию, что вот Киеврада на последней сессии 10 миллионов бухала в Киев пространстве а это не видит никто, не ни рядовые водители и не мы этого не видим, потому что нам проезд поднимают. Вот и вот только когда мы проанализируем и, возможно, разрешим это поднятие, мы, если увидим, что это действительно так ужасно, но скорее всего мы будем требовать, чтобы были оставлены.

он а существует. Да. А, а его кто-нибудь видел, а, а, Маль? Уважаемый товарищ, вообще он существует, он Это же не для Майзеля институт, этот приемный сделан. Он, он, для сделан, для он, он сделан для граждан.